Приветствую вас в моем новом выпуске. Очень рада встретиться с вами вновь. В предыдущем видео я рассказала о том, что к нам пришла оттепель и вся зимняя сказка тает. Но вот на днях к нам снова вернулась зима, и снег не переставая шел уже несколько суток. Зима все больше и больше вступает в свои права, и с каждым днем земля все толще покрывается снежным ковром. Но уж очень ощущается приближение весны даже такими суровыми декабрьскими днями, когда солнышко становится чуть выше, и кажется, что вот-вот мы перейдем эту точку самых темных дней и пойдем уже дорогой к свету. Конечно же, праздники — это важная составляющая нашей жизни, которая действительно дарят много положительных эмоций и заряд хорошего настроения на весь год. И любые праздники имеют свойство заканчиваться, в отличие от наших повседневных моментов жизни. И самое важное, как мы эти моменты проживаем. А создавать настроение нам помогают наши помощники, так как выпить воду можно из простой бутылки, но приятнее и красивее пить ее из хрустального стакана или бокала. Сегодня я буду готовить рождественский ужин, и помогут мне в этом мои приобретения посуды от Luminark. Для меня в первую очередь все должно быть практично. Например, формы для запекания Smart Cuisine от Luminark удобны тем, что можно готовить основные блюда и гарниры и подавать их в этих же формах прямо на стол. В ассортименте Luminark очень много разнообразной посуды под любой повод. Мне она очень нравится, и без сомнения буду использовать ее не только по праздникам. Нарядные тарелки, стаканы, бокалы, салатники — все это то, чем можно очень красиво украсить сервировку любого праздничного стола и не только. Герметичные стеклянные контейнеры для хранения пищи всегда пригодятся, и даже они есть в ассортименте Luminark. Я обязательно оставлю ссылку на каждый из этих товаров под этим видео, чтобы можно было легко ориентироваться, и если вам что-то понадобится, вы с легкостью это могли найти. В нашей семье принято отмечать оба Рождества, и сегодня мы будем готовить праздничный ужин.
Скатерть на этот небольшой круглый стол у меня состоит из двух. Первый слой — это отрез тонкой льняной ткани, а сверху такая кружевная салфетка, которую я приобрела еще летом или осенью на блошином рынке. Сервировка у меня будет столовым набором аммонит от Luminark, изготовленного из высококачественного ударопрочного стекла. Салфетки и приборы я украшаю золотой ленточкой и добавляю к ним веточку туи. К сервировке стола отлично подходят бокалы не обычные прозрачные, а в цвете золотая медь. От Luminark изготовлены также из высококачественно закаленного ударопрочного стекла. Когда стол накрыт, можно перейти к приготовлению ужина. А приготовим мы очень вкусное блюдо. Это запеченный картофель со сливочным насыщенным вкусом и ароматом. Для приготовления соуса нам потребуется 150 грамм предварительно замоченных орешков кешью, 400 мл растительного молока и 400 мл овощного бульона, 1 обжаренная луковица, 2 ложки кукурузного крахмала, полстакана неактивных пищевых дрожжей и разные специи. У меня здесь паприка, соль и несколько зубчиков чеснока. Как следует перемалываем всю нашу смесь в блендере до образования однородной массы. Запекать это блюдо я буду в форме Smart Cuisine от Luminark, поэтому я предварительно смазываю ее маслом. Форму можно использовать как в духовке, так и в микроволновой печи. Форма выдерживает нагрев до 250 градусов. Картофель выкладываю слоями в форму. Также, если вы любите, вы можете сверху на картофель выложить кольца лука. Но так как дети у меня лук не любят, я его всячески маскирую и, как в этот раз, добавила его в блендер. Выливаем на картофель нашу сливочную заливку. Также можно сверху добавить картофель для красоты и посыпать его неактивными дрожжами, чтобы придать и вид, и вкус сырной корочки. И второе блюдо, которое отлично подойдет к картофелю, это фрикадельки. У меня они растительные. Я их выкладываю в небольшую форму от Luminark Smart Cuisine, поливаю остатками соуса и вместе с картофелем ставлю в духовку. Но так как они готовятся очень быстро, то время приготовления их будет намного короче, чем картофеля.
Пока готовится наш праздничный ужин, есть время для того, чтобы запаковать подарки. Я покажу вам свои идеи, какие я реализовала для упаковки подарков в этом году. Подарки из года в год я люблю упаковывать в крафт-бумагу. Мне она больше всех нравится, и я даю ей предпочтение, нежели цветной бумаге. Чтобы разнообразить подарки, я распечатала листики с нотами и приклеила их на лицевую сторону подарка. В этом году мне очень захотелось украсить подарки сургучной печатью. Я приобрела печать и сургуч с фитильком. Но, как оказалось, такой сургуч не очень удобен в использовании, если, как у меня, большая такая печать. Потому что, когда ты его поджигаешь, он капает такими маленькими капельками, и пока ты ждешь, чтобы его достаточно много налилось, он успевает уже застыть, и ты просто не успеваешь воспользоваться печатью. Поэтому лучше всего скорее использовать сургуч в кусочках. Также добавила веточки туя. И еще один способ сделать бумажку для наклеивания с красивыми такими винтажными краями. Я их слегка обжигала, и получился такой интересный край. И мне кажется, подарок это очень украсило. Помимо вырезанных листиков с нотами, я также добавила на подарки иллюстрации в виде Дед Мороза. Я тоже их распечатывала заранее, вырезала и распределяла по вкусу, как мне нравится. Все эти иллюстрации в таком викторианском стиле, и я старалась придерживаться одного такого стиля, чтобы все это смотрелось гармонично, когда подарки лежат вместе. Некоторые иллюстрации и листики для наклеивания я предварительно мяла, тогда они приобретали такой объем и смотрелись еще более интересно. Конечно же, сам подарок — это очень важная составляющая, которую нужно выбирать от всего сердца. Но также я считаю важным приложить труд и сделать красивую упаковку. Ведь подарок начинается именно с упаковки. Вот она создает такое праздничное настроение и дарит особую атмосферу праздника. The Christmas lights are shining oh so bright everywhere in this little town.
Я хочу поздравить вас с наступившим Рождеством, а также со всеми наступающими праздниками. Очень благодарна вам и очень рада, что в этом году я познакомилась с таким большим количеством людей, которые пришли на мой канал. Я очень вам рада. Это невероятно поменяло мою жизнь. И всего самого хорошего. До новых встреч. И приглашаю вас на наш рождественский ужин. Wherever we are, near or far, it's that same star that leads, and that's the magic of Christmas to me. Through this door I've walked before. It rings with the most welcoming chime.